как я провел лето. Об этом в начале сентября уже традиционно говорят в школах и садиках все дети. А вот как провели лето народные депутаты и, главное, где отдыхали во время своих летних каникул на свои скромные зарплаты. Я была все а -а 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 -а. дни, можете проверить на речи все А был в Европе. А где самое? На, на, каком море? На Третичном был в Хорватии. В Киеве, а затем был в Греции. Секретные материалы приехали в парламент в самый первый рабочий день после каникул, чтобы найти самых загорелых депутатов и узнать, сколько они заплатили за свой загар. Сегодня депутаты вышли из каникулы и приступили к работе. Как они отдохнули, а главное где? С помощью вот этой палитры сегодня мы будем искать самых загорелых и отдохнувших депутатов. Пойдем. Как провели лето? Можно вас, вы нам внизу обещали. Зайка, я перекурю. я вернусь. я вы почивали в лето? Процювал. вы уже А у вас есть тестер, вам краще выгнать. Я вы почивали в Отлично. Мы составили небольшую карту тех мест, где побывали депутаты этим летом. Кто слетал за океан и был в Америке? Да, да а кто проехался по святым местам в Греции? Да, Какой засмали, да. Какой депутат купался на солнечном берегу в Болгарии? Ну, вы... А кто отдохнул с семьей в Хорватии? Об этих и других местах отдыха депутатов смотрите прямо сейчас. Египте. Загорелая Александра Кужель. Ее загар первым бросается нам в глаза. Вы же городские. Не, ну а... вы не в у вас есть кровиши. Итак, загореть, уверяет нас, ей удалось в Выжгороде под Киевом. Я была все дни, может, можете да. -а -а. Не да нам морях, почему? Ни да, жодного дня, не выезжала с Киева. А -а -а. Следующим готов пройти тест на загар Виктор Болога. Раз вымеряем уровень засмаги, вы тоже засмах А ну, давайте убеждает нас, что лето провел в Украине. Самый большой отпуск – это под Мукачем на даче, которая у меня есть, хороший. И я целое лето в горах. Дом, дом мой, да, не по меркам кончится заспех. Не все депутаты сразу соглашаются с нашим тестером, который явно фиксирует их загар. У меня э, шкиры такие смуглые. И не хотят говорить, где были. Ко мне прилипает загар, как и вся зараза, одновременно. У нас все-таки было. Скажите по секрету. В Киеве все время. И если о себе говорить не хотят, то об отдыхе коллег знают все. Они по 25 раз на Кавайях, на Канарах, в Италии, на Муайя. И лишь немногие сразу признаются, как провели лето. За кордоном у сполучених штатах Америки з'їздив на 10 днів на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Єздили що там да, в Херсонську область, да поки спілкувався з людьми, загорав в Європі. А де саме? На на якому морі на в Хорватії? А вот депутат Казак Гаврилюк не скрывает, что на каникулах отдыхал. На море был 9 дней, но я был в кепочке, так что я не очень загорел. 50 -50. Это была его первая в жизни поездка за границу. Болгария, Сузополь. Я там такое место. Сузополь, хорошее место, дешево там было. С дружиной ездил? Да, с дружиной ездил, потому что я дружине давно пообещал. Его молодая жена Ярина опубликовала фото с отдыха в Фейсбуке и Мила их подписала. Просто фото щасливої людини, яка за три найважчих роки вперше дозволила собі тиждень відпочити. Людина, яка за все своє життя вперше поїхала на море за кордон, многі депутати увіряють, собі лише Чорне море в Україні. Я в Затокі був в Одесі і в Затокі. Був в Одесі перед початком роботи парламенту. Відпочинок в мене був дуже малим. Я тиждень стих побувати в Одеській області біля Вілкова. А вот те, кто побогаче, полетели тратить заработанное за границу. Отлично. Многие депутаты уже давно облюбовали святые места в Греции. По святых местах подготовились. Да, в Греции два тижня. Ну, отпочивал. Не с Новинским были? Нет, я Новинского вообще не знаю. Был с дружиной, с детьми в Греции. Отдыхали, ни в чем себе не отказывали и ни на чем не экономили. Поэтому у нас есть ну, как бы, гроши, того, чтобы поехать и отдыхать там, где мы будем пожать. здесь 5 тысяч долларов. Ну, напевно, где-то около 3 тысяч долларов. Особенно часто по святым местам ездят бывшие регионалы. Видать, знают за собой не один грешок и ездят туда их замаливать. Сначала э, в Киеве, а затем был в Греции. Долго было? Нет, две недели. А где были рядом с Афоном. Михаил Добкин тоже среди них. И также поехал на каникулы в Грецию вместе с крестником и своими харьковскими друзьями. К сожалению... В Греции они могли встретить и старых друзей из Москвы. И, кстати, в это же время там отдыхал и Владислав Сурков. Ради своего паломничества на Афон российский политик нарушил санкции ЕС и посетил старушку Европу. Именно Сурков в свое время помогал срежиссировать российскую аннексию Крыма и войну на Востоке. Ну и, конечно же, большая часть депутатов работали на каникулах, не покладая рук, и никуда не поехали. Как вы почувствовали в литку? Багато працювал. Працювал. Тяжелые времена, солнышко, тяжелые времена.